И тема нашей сегодня встречи является: все то, что вы создали, самое лучшее в поэзии, прозе, стихах и песнях, вы должны вот здесь выложить. Но выложить не все, а какое-то свое лучшее стихотворение, свою лучшую песню или лучший маленький рассказ, не новеллу. Потому что все желающие выступить. Это у нас здесь народный факультет. Это не там, где в библиотеке Чеховка, когда приглашают круглый стол, все приходят, а выступать только дают 3 человекам по пол и час. Вот выступать. Вот это. Ну, а как всегда, перед началом встречи я должен вам довести, что же у нас такого интересного произошло в Калининграде, литературном, ну и в литературном мире и общественной жизни. Ну, например, само собой, мы хорошо отметили 4 ноября День народного единства. Многие были на демонстрации, на параде, на 1200 на возложение цветов и венков. Мы провели и 99-ю годовщину нашей Великой Октябрьской революции. Было шествие от дома Дворца моряков до Дворца Дома искусств, где был хороший митинг. Рассказали люди о том, как было когда-то и что такое представляла советская власть, и как все хотят, чтобы у нас было так же, как и тогда. Мы провели и Белаловский четверг, Белаловскую встречу, где поговорили о жизни, о мировой политике, о России и Калининграде, на каком же он стоит перекрестке. Вот это была встреча, она очень хорошо освещена везде и всюду, в литературе, во всех материалах, в Фейсбуке, в Региуме, в Ютубе, везде и всюду. И поэтому выпущен информационный бюллетень, где все расписано, где показано, кто как делается у нас в Калининграде по вопросам, различным аспектам, вопросам нашего города, жизни города. Ну, мы провели им такую, не мы, а в Калининграде прошла такая встреча, посвященная годовщине ухода из жизни нашей, нашего поэта Анатолия Алексеевича Лунина. Это 26 числа в историко-художественном музее. Там было очень хорошо. Встреча прошла изумительно. И вот мы, наверное, кто имеет интернет, получили мою работу о том, как это дело было. Я вчера разослал о всех там, кто выступал, как они говорили. И об этой встрече тоже можно посмотреть и на Всемирном информационном сайте в YouTube. Вот всем Мария Николаевна Лунина, ну всем, не всем, ну всем подарила вот такие книги. Анатолий Лунин с его всеми его произведениями, с фотографиями, картинами, каким он был и так далее. В юности там очень интересно, когда он работал в Черняховске, он в театре в Доме офицеров хорошо играл различные роли в постановках. И особенно мне понравилось, что он играл Владимира Ленина и так прекрасно выглядит, там, ну как изумительно на экранах было. Вот посмотрите, хотите, да, вот здесь фотографии о том, как это было и какие роли он играл в театре. Вот так, ну потом возвратите, да. Мы даже наши патриотические, ветеранские и литературные общества, союзы обратились к губернатору о том, что надо менять нашу жизнь политическую, общественную жизнь, чтобы поменять совет при губернаторе по литературе, чтобы поменять все наши там структуры, которые работают на общество.
все. Вот это сделать нас поддержало много великих ученых, великих людей. Писался этот меморандум обращения с представителями нашей православной церкви, потом, вы знаете, Михаила Черенкова, руководителя Русского радио, там вот этот он, есть юристы были, потом мы выложили это письмо губернатору, на следующий день все закрутилось, оно появилось в информационной мировой системе «Региум». На следующий день мне звонок, ГТРК «Янтарь», говорит, то есть как встретиться и как найти участников штурма Кенигсберга, чтобы с ним есть Иван Дмитриевич Тихона. Там не только он подписал. Я говорю, вот телефон, они, если мы не застанем его, придем к вам. Но они застали его 25 числа по нашему каналу новостному, показали его, что он говорит, зачем нам этот центр города, кто видел, наверное, есть видел. Зачем нам этот Королевский замок, символ, значит, немецкого владычества. Если он будет здесь стоять, то это уже, ага, скажут, надо возвращать, и все. Тихо. Кто-то назовет, хватит тебе, все. Человек, не надо, наш человек говорит, нельзя говорить, что вы броситесь там. Читайте, сегодня в дворнике читайте наше обращение. Он сказал, оно бесплатно раздается, 220 тысяч его разносят везде и всюду. Мне тоже не ходят, но так что, вот видите, машина работает, ведь мир изменился. Америка изменилась, Россия изменилась, везде все изменяется. И люди, которые пришли в 90-91 году, они должны потихонечку уйти. Понятно, да? Да. Ну, вот, например, просто так люди интересно. Вот вчера было 29 числа 70-летие образования областной детской библиотеки имени Гайдара. Ирина Васильевна будет там? Да. Как его? Меня, как первого читателя, как он открылся 29 ноября 1946 года, а уже я жил рядом. Я в первый класс, а брат в третий класс первой гимназии. Рядом, 5 минут ходьбы оттуда. В 46 году. Понятно, да? Вы чуть понятно, да? И всех нас приглашали. Я с братом пошел. Я считаюсь там первым читателем. Как понятно, да? Везде и всюду. Везде и всюду. Меня приглашали выступать. Но там силы, которые окружают эту библиотеку, не пустили туда. Там Барки, Перетяка. Вот читайте документы наши. Васильева. Я конкретно говорю. Мы там везде. Я вел. В 99 году Юрий Николаевич Куранов вел нашу встречу у камина Пустовского. Он скончался, потом я до 2008 года, потом библиотека не закрылась на ремонт. Вел каждую субботу Зою Куприяновой. Помните, да? Конечно. Когда я нет, она вела, все как положено. Мы сюда перешли. А здесь лучше оказалось, ближе, хорошо, центр. Они меня просили, я говорю, нет, не надо. Все. Понятно, да? Туда ехать далеко. Правильно, Елена Васильевна? К вам близко, а нам далеко туда ехать. Вот так, а есть все люди. Поэтому очень хорошо. Жизнь всегда делает лучшее для человека. И она сделала так, что здесь нам лучше. Ну ладно, я вам все рассказал. Не буду больше вас интриговать. Мы сейчас поговорим о том, что все-таки нами было создано. Еще скажу, что мы выпустили в этом году 21 номер журнала нашего альманаха «Янтарные россыпи». Я узнал, да не узнал, я давно знал, что он везде, во многих любимая литература в наших библиотеках. Они вот эту детскую литературу, детскую книгу читают там с удовольствием. Это народный журнал, народный. Все, кто говорит народ, вот стихи там пишет, как его, Савенков. Извини меня, Савенков. Вот так вот. Савенков. Вот так. Или кто-то. Вот это самое лучшее.
Ну, дорогие друзья, кто рвется в бой, прочитать самое лучшее, что он создал. Погоди. Погоди. Давай. Александр Наумович Яковлякин. Все, бой. Вы всегда были впереди. Да. Называется стихотворение «Русский десант». По шоссе в окружении снегов, где метелица русская злится, выезжала колонна врагов напрямки к беззащитной столице. И насколько охватывал взгляд, ничего их сдержать не могло бы. Обелисками вместо солдат на пути возвышались сугробы. Кто позиции здесь защищал, все погибли в сражении вчерашнем. И фашистский взирал генерал с высоты на кремлевские башни. Подступала к столице беда, набирала она обороты. Хоть десяток бы танков сюда, хоть бы полк, хоть бы роту пехоты. Только как перебросить бойцов, если дело решают минуты? До шоссе по развалам снегом помощь может добраться за сутки. Но не вздрогнул от ужаса мир, что сдались мы врагу на потребу. Наш отважный, лихой командир обратился за выручкой к небу. Здесь действительно лишь самолет мог доставить десант по маршруту. Только кто совершает полет, если нет у бойцов парашютов? Подполковник, как будто сержант, перед строем встает у солдата. Кто согласен включиться в десант? Пусть берет автомат и гранаты. Знаю, каждому жизнь дорога. Падать камнем — рисковая штука. Если кто уцелеет в снегах, пусть расскажет о подвиге внукам. Полетел за отрядом отряд, прыгать в снег не похоже на вату. Бить врага, как разящий булат. Где еще есть такие солдаты? Старый тихий аэроплан обеспечил столицу заслоном, и фашистский разрушился план, и сгорела в сугробах колонна. Опустил генерал свой бинокль, на парад у Кремля не надейся. С треском изгнан тогда был фон Бок. Застрелись или шнапсом убейся. Устояла в ту зиму Москва, только жаль, что святые минуты были, разносит все реже молва про десантников без парашютов. Когда смолкнул войны ураган, эпизод этот не без таланта рассказал мне мой дядя Иван, сам участник лихого десанта. Спасибо. Спасибо. Вот у нас в Калининграде всего осталось 10 участников битвы под Москвой. Ходячие только Леонила Степановна Юхно. И вот ветеранская организация, областной комитет и прочее проводят встречу, историко-патриотическую конференцию 2 декабря в 15 часов в Доме офицеров. Приглашаются все. Ну и вы можете прийти, все желающие. 2. Ну, вы хотите, вперед. Барыбина, педагог 2 и 4 школы. Да. А я ученик 4 школы. Все. Подвиг панфиловцев. 20-й километр Волоколамского шоссе. 1941 год. В ноябре 28 панфиловцев-бойцов отражают танковый натиск врагов. Велика Россия, матушка, да отступать некуда, позади Москва. Уж постоим мы головою за родину свою, как это было уже в 1812 году. Сбылись слова политрука Клычкова: не пропустили воины врага, сложивши голову в бою за родину свою. Так спасена была Москва, так спасена была страна. Стоит Москва, столица наша, назло всем неприятелям, красивая, золотоглавая,
на заре всем прекрасная, непокоренная врагами, любимая друзьями. Живи, страна моя, Москва моя, все краше будь, могущественней и сильней, чтоб отражала нати всех врагов, упорством яростным сынов и верных дочерей. Защитники страны, и не сложить вам головы, пока вы сердцем и душой своей стране верны, пока едины, мы непобедимы. Москва, столица наша, красавица белокаменная, ты в сердце у каждого из нас, любимая, золотоглавая. Как много есть столиц хороших, но Москва всего одна. Непокоренная врагами стоит горделивая она. Оберегаем мы тебя от всякого врага. Живи, Москва моя, мы любим все тебя. Спасибо. Я все-таки всегда в последнем выступает Александр Иванович. Пожалуйста, Савенков. Я? Да, давай. Я боюсь, вот в слово как не могу сказать. Как вот правильно, да? Я что хочу сказать. Поздравляю женщину с прошедшим Днем Матери. Желаю вам всего доброго и прекрасного. Будьте любимы всегда. В газете написано, что каждый автор каллиграфский должен представить вам стихотворение, написано в 16 году. Лучшее, а как я могу определить, лучшее оно или худшее, это только вы можете определить. Я тогда просто возьму и прочитаю такое стихотворение. Герман Петрович уже говорил, что жизнь меняется, страны меняются. Я тоже хочу поменяться. Но почему мне не хватает века всей жизни суть и истину понять? Во мне убили веру в человека, и в чем причина, я хочу узнать. И, может быть, наивностью страдаю, но этого желания не стыжусь. От поисков ответов изнываю, открывши тайну, я не загоржусь. Лишь потому, что стала жизнь другою и требует отдачи сил сполна, и радужной не светится дугою, а жилами судьбы напряжена. Два. Ну еще два. Вот маленькие совсем. Маленький, вот у меня маленький. Да, давай. Совсем маленькие. Вот это можно. Поскольку я очень женщин люблю, я еще одно стихотворение про женщин прочитаю. Для женщин. Тревоги дней, как эшафоты, грозятся душу погубить, а жизни трудные повороты помогут им с пути свернуть. Но если жизнь тебя тиранит и на лицо наложит грим, и, может быть, не раз обманет, я буду спутником твоим. А жизнь порою каламбурит, но ритм ее неумолим. Чтобы защитить тебя от бури, я буду ангелом твоим. Ну, последняя маленькая. Маленькая. Да. Жена узнала, что муж ей изменил. Обида страшная чуть-чуть не задушила. Простить его ей не хватило сил. И отомстить ему она решила. И отомстила с радостью в душе. Ей так понравилось интимное отмщение. Просила мужа, кажется, уже. И не в этом находила утешение. И мужу мстит родная до сих пор. И душу свою этим ублажает. Про это не заводит разговор, а совесть ее просто не страдает. Ведь видите, ручка нечеловеческие какие. О, правильно, это России. Я маленько скажу, что вдруг его товарищи, который 50 лет рулил за машиной, рулем, да, прихватили какие-то жулики, сказали, что вы, вот проезжая по нашей площади Победы на Черняховского, стукнули кого-то, и в милицию вызвали, и показали протокол. Что? Так далее. Ушел. Вдруг его вызывает госконтроль-то ихний там, на Сергеева 2. Тоже вот эти адвокаты, вы давайте им, или платите 22,5 тысячи, или будете судимы. Что? Ну, он попросил меня, мы связались, нашли людей, и он выиграл суд. Я не знаю, только хочу, чтобы этих жуликов поймали. Да? Всевышний накажет. Вот так. Ну, а он, понятно, да? Как надо бороться, не отстаивать свои права.
Главное то, что есть люди с хорошим сердцем, благородной душой. И вот эти люди приходят тебе на помощь в трудные минуты. И если такая помощь приходит, а еще Всевышний вмешивается, мы все победим. Сегодня я чувствую патриотическая тема. И первое стихотворение я прочитаю вам. Нашей Родине. Родина моя, святая Русь, я здесь родился, я тобой горжусь. О, сколько раз враги и лиходеи тебя пытались ставить на колени, но поднималась ты во весь могучий рост. Враги повержены, но путь твой вновь непрост. Подстерегают новые напасти, глупцы, хапуги, тунеядцы, страсти. Я верю, отряхнешь эту шелуху, Господь хранит тебя в пути, назло врагу. Сегодня ты стоишь, расправив плечи, живи, о Русь, в веках, народ твой вечен. Друзья мои, в силу обстоятельств мы с вами расстанемся, я искренне об этом сожалею, до 1917 года. Так складывается судьба, жизнь так складывается. Поэтому, если позволите, я написал одно юмористическое из истории своей жизни, зарисовочка небольшая. Можно? Да. Конечно. Называется она «Сливки». 1975 год. Город Ульяновск. Я работаю заведующим реанимационно-анестезиологическим отделением в Центральной городской больнице. Больница новая, на 1250 коек. Отделение анестезиологии и реанимации на 2-м этаже, на 1-м административные службы. Июль месяц, жара, окна операционного блока на солнечную сторону. В операционных жарко, как у мартеновских печей. Анестезиологи после наркозов прямиком в душевую. Но случилось неожиданное. Гидроизоляция в душевой не выдержала, затопили бухгалтерию. Главный врач принимает решение закрыть душевую до капитального ремонта. Как-то утром мы с дежурным реаниматологом Олегом Никоновым направились в морг на вскрытие. Накануне ночью в его дежурство в отделении скончался мужчина, поступивший с тяжелейшей электротравмой. Проходя мимо больничного пищеблока, увидел на крыше его строителей, ремонтировавших кровлю. «Здорово, мужики! И тебе не хворать! А кто у вас старший? Ну, я старший. А поговорить можно. Отчего же?» Спустился. Познакомились. Николай, бригадир кровельщиков. «Никола, тут такое дело. У нас в отделении беда. Испортилась гидроизоляция в душевой. Не поможете наладить?» «Надо посмотреть. Тогда давай так, будем идти из морга, кликнем тебя». Осмотрев пол душевой, Николай поставил точный диагноз. Здесь строители схалтурили. Под метлавскую плитку вместо стекловолокна, стеклоткани они положили рубероид, а он плохо держит воду. И что делать? Ну что делать? Менять пол, менять плитку. А как быстро это можно сотворить? Ну как быстро? Давай так. Ты своих парней поставь, пусть они срубят метлавскую плитку, уберут рубероид, а мы придем с ребятами и все наладим. А что это будет стоить? Ну как что стоит? Как с себя пару бутылок спирта. Ударили по рукам. Свободные от занятости в операционных доктора лихо взялись за дело, а я ушел в кабинет и сел за приготовление доклада на общебольничную врачебную конференцию по теме кислотно-щелочное равновесие. С головой ушел в литературу, оторвал от работы, стук в дверь. Она приоткрылась, голова Николая. «Доктор, принимай работу, мы закончили». Пол в душевой сиял глазурованной плиткой. «Доктор, мы ведь под плитку положили 2 слоя стеклоткани. Надежно будет. Вы вот что, вы пару дней не мойтесь, пусть раствор схватится». Только здесь я вспомнил об обещанных бутылках. Побежал к старшей операционной сестре, у которой хранились запасы спирта. На месте ее не оказалось. Вышел в коридор,
Вижу, старшая санитарка хитромудрая Александра Павловна. Павловна, где Гафорина? Евгений Григорьевич. Так сегодня суббота, короткий рабочий день, она ушла домой. Вот это я попал, вот это я попал. А что случилось? Да строители поменяли пол в душевой. Обещал пару бутылок спирта. Да, спирт только упофоренный. И что делать, как быть? Евгений Григорьевич, а может дать им сливки? Что? Евгений Григорьевич, я ведь отработанный в операционных спирт не выливаю в раковину. Я его собираю для дела. Вы думаете, почему сантехники и электрики по первому зову прибегают к нам на ремонтные работы в отделение? Плесну им пузырек спирта, и они как мухи на мед. Найдешь пару бутылок своих сливок? Найду. Принесла спирт, вручил Николаю. В понедельник утром приехал на работу. Перед входом в больницу меня поджидал Николай. Доктор, можно вас на минутку? Слушаю, Никола. Вы не подскажете, что с нами было? А что с вами было? Тут такое. Мы в субботу закончили работу, взяли на кухне кастрюли с макаронами по-флотски, прихватили спиртяжку и пошли в лесок на полянку отметить окончание трудовой недели. Сели, выпили по рюмашке, и я вырубился. Проснулся ночью, надо мной звезды, ночь. Мои кенты храпят беспробудным сном. Пытался их поднять, да где там? Одна бутылка спирта почета, а вторая целехенька. Взял ее и потопал домой. А проживаю я здесь рядом, в финских домиках. Пришел во дворе, спрятал бутылку. Жена меня встретила по полной программе. Вот завалился на диван на веранде и храпака. Проснулся утром, жены нет. Голова трещит, вышел на крыльцо, сел, идет сосед Василий. Здорово, Никола, ты че такой хмурый? Да голова трещит. Вчера поддали малость, так надо подлечиться. И тут я вспомнил о спрятанной бутылке. Достал ее, мы с Николаем уселись за столик на веранде, выпили по рюмочке, а дальше рассказывала жена. Когда она вернулась из магазина, на диване лежали два алкаша. Свой-то куда ни что. Ну зачем ей Василий? В сердцах схватила почту бутылку со спиртом и выбросила ее в надворный туалет. Пошла к жене Василия, пришла Катька, и она не могла поднять мужа. Вернулась домой, взяла тележку, прихватила сына, втроем они загрузили Ваську на тележку и повезли во свояси. А я проспал до самой поздней ночи. Так что это с нами было? И тут только я вспомнил слово «сливки». В те далекие годы одноразовых шприцов не было. И во время наркозов мы пользовались рекордовскими, стеклянными. При частой стерилизации кипячением они быстро выходили из строя, а посему мы приспособились. Провели наркоз, промыли и в стерилизатор со спиртом. А для наркоза мы использовали сильно действующие снотворные: гексинал, теопентал, меролаксанты. Во всей вероятности частицы этих веществ не оставались в шприцах и попадали в спирт. При их передозировке могла произойти остановка дыхания. При этой мысли у меня похолодело у крестца и копчика. Вот это да, могли быть коллективные похороны. И моя посадка в тюрьму на долгие-долгие годы. Так, доктор, что это с нами было? Что было с вами, Никола? Бог его знает, покривил я душой. Главное, вы все живы. И спасибо вам за пол душевой. Жизненный.